на всех разных видах. Но тебе кто-то говорил, что типа не лезь вообще к 250-кам, нужен типа 450-ка, а меньше прямо не подходи. Потому что мне постоянно... Да. И у меня тоже была идея в этом году попробовать сноубайк, но у меня 300-ка, четырехтактная. И мне все говорили, вообще не лезь в эту тему, надо 450-ку минимум. И я такой думаю, ну не буду же я ради сноубайка покупать себе 450 кубов. Да, хотелось бы, то есть прелесть сноубайка в том, что это одна единица техники, которая летом катается на колесах, а зимой превращается в снегоход. Да, и все эти мифы и байки пошли от ребят, тех, кто катаются в горах. Мы вообще не сравниваем эту тему, потому что у нас такие утилитарные сноубайки для катания по полям и в окрестностях города. Отсюда и цена комплекта, и стоимость проката, они несоизмеримы.